Flowers. Partly cloudy today, a high of 61. Enjoy today and tomorrow. Sunday, the high will only be 34. Вот тут, да? Вот еще что. Фу. Jesus Christ. Please say a command. Kolego, sprzęga ci się coś, z mikrofonem masz nie tak. Фра. Obviously won't be the case. And two, why would you buy a book in a bookstore? Well, two, this insistence on judging the financial viability or long-term success of any sort of new initiative based on a Non-stop hits. It's more than having the world in my hands. It's like the galaxy is spread across the keys. Ух ты. О, пошел. Блядь. Эх, пидор. Больно, сука.
Есть. Файл заблокирован. Поссать вам все никак не терпим. В отеле надо было поссать. Опа, долбанулись. О, пожалуйста. Instagram. I was. Oh shit! Oh, see what I mean? No. No, Again. no. Did you hit the door? Твою мать. Oh. Ёперный балет. Howled on the glassy snow. The front end dodged left and right with the engine torque, and the rear end squirmed with it. Armstrong's in the air, David said. And our prophet's not pleased in the church anymore, so he's going to go ahead and let... Блять! Сучара! Куда ты поехал-то теперь, Сереж? Она за ними едут? Все, мама. Ёбаный. Сука. Train the muddy, when we covered it. Yeah, I'm covered it. I was dugging it. I was just loving it. That's for the muffin.
Новосибирском шоссе, в котором в 2011 году обнаружилась кровля. Новости компании «Корпорат». Стихотворение выбрала, там было загадку. И я поняла, что сказала Илья, вот эта вот загадка, зачеркиваем это. И он зачеркнул. Спонсор программы – ПАО «Банк Югра». Начинайте свое утро с хороших новостей вместе с Банком Югра. Бля! Твою мать, блядь!